Роман Чейнсоу черный. Пап, а кто стучит за стенкой? Привет всем. Я пишу это, во-первых, потому что мне сейчас очень страшно. Во-вторых, потому что я давний гость Imageboard, и да, здесь все мои друзья. В-третьих, потому что мне сейчас нужна помощь. Не 100 рублей задонатить, а всерьез. Нужно сильно. Я сейчас напишу, что со мной было в последние 2 недели, и это, пожалуй, сойдет за крипипасту. В конце я объясню, какая мне нужна помощь, и если есть хоть малейший шанс на то, что вы мне можете ее оказать, пишите на fake-мыло nit.help.sn@mail.ru. Заплатить прямо сейчас не смогу, но сочтемся позже. В комментах, где вы это все прочтете, лучше не писать. Кто будет репостить текст, пожалуйста, не удаляйте адрес почты. Сегодня 25 марта 2016 года, и если вы читаете это значительно позже, значит все уже так или иначе разрешилось. Короче, мне 32 года, в прошлом я программист, скорее веб-макака, сейчас работаю трубочистом в ДС. Да, натурально трубочистом. Обычно для всех новость, что такая профессия еще существует, но да. В трубочисты попал случайно, 3 года назад, когда сдохла микростудия, в которой мы на аутсорсе пилили автоматизированные бизнес-процессы для всяких контор и заводов. А еще магазины на Drupal и WordPress. Куда без них? Кризис, вся херня. Вообще говоря, я искал вакансию промальпиниста, но случайно наткнулся на эту. Название конторы я писать здесь не буду, их даже в ДС не так много. Всего в конторе 9 человек, 3 бригады по 2, шеф, вменяемый вполне мужик, бухгалтерша и то ли зам, то ли секретарь. Я так и не понял, что точно делает этот хлыщ, кроме как ищет клиентов, звонит и ведет группы в соцсетях. Имеем небольшой, но стабильный гешефт. Занимаемся монтажом и обслуживанием дымоходов для каминов и бойлерных. Вент-конструкции в офисах, здоровенных койлов в торговых центрах, ну и, конечно, чистим те самые дымоходы. И не надо шуток про дымоходы, это уже не весело. Но чаще чистим и обслуживаем вент-каналы в панельках. От чего чистим? Поверьте, оно ужасно засирается, особенно в старых домах. А в заведениях общепита вентиляция изнутри, зрелище просто блевотное. Точнее, мы занимались этим, я туда точно не вернусь, и в свете событий конторе кирдык, скорее всего. Я лично вообще собираюсь переезжать в деревню, как только продам свою квартиру, и к панельным домам-городам больше приближаться не буду никогда. И вам не советую, но кто послушает-то? На самом деле, это целая наука, что касается трубочистов. На все есть нормативы, проектная документация, планы проверок и т.б. От вентиляции, схема закладки, соблюдения ГОСТов, материалов и так далее. Напрямую зависят ваши шансы выжить. Случись в помещении пожар. И случится ли он вообще? Если древняя старуха-соседка забудет перекрыть газ, от состояния вашего вент-канала зависит, подорвется ли весь подъезд или таки нет. Сотни нюансов, которые я расписывать не буду, гуглите сами, если есть охота. Отдельно отмечу, что в России, какой сюрприз, на нормативы ИТБ все кладут с прибором. И ваша ЖУ ТСЖ не исключение, уж поверьте. Большая часть работы на крышах панелек из сталинок. Старинных домов меньше, так как тут не Питер, но у них с вентиляцией обычно самый швах. А к нам обращаются тогда, когда уже совсем жопа. Когда на кухне чуешь, чем сходивший в сортир сосед пообедал. Инструмент у нас самый простой. Гиря и ёрш на длинном тросе, как в средние века. Этим пробиваем и чистим вентиляционные шахты. Для горизонтальных есть гибкий стальной трос, как у говночистов. Страховочные пояса еще. Из современного – широкоугольная камера с подсветкой из светодиодов на конце длинного гибкого щупа. Щуп проталкивается с крыши в вентиляцию любой конфигурации. Картинку смотрим на ноутбуке или мониторе от автомобильного регистратора. Так осуществляется первичное исследование состояния канала, поиск причин засора и так далее. Кстати, иногда еще шабашим тем, что по просьбе ЖУ устанавливаем в стояке заглушку на трубе, идущей из квартиры злостного неплательщика. Не совсем наш профиль, но... Так что знайте,
Если вы должник, на вас есть управа. Унитаз захлебнется дерьмом, а вы побежите платить, лишь бы заглушку убрали. Насчет законности не знаю, но бают эффективно. Ну, все вроде. Ситуацию в целом очертил. Теперь сама история. Извините, что будет кратко, нервы не железные. К нам обратился мужик с жалобой на посторонние предметы в вентканале. Чтобы вы понимали, вентканал есть в каждом подъезде. Вертикальная шахта немалого сечения, идущая с первого этажа и кончающаяся на крыше такими домиками. Вы их видели. Иногда есть отдельные каналы сателлита под туалет или кухню. Строение зависит от серии дома. Канал бывает бетонным или жестяным. Его может быть видно в квартире, выступающий из стены распределительный короб. Проходит в каждой квартире, ветвится на отдельные помещения трубами более узкого сечения. Чего только люди не делают с ними. Свои рукожопые врезки с вытяжек, иногда прямо в общую шахту, чем нарушают схему давлений в ней и воняют своей готовкой на 3 этажа вверх и вниз. Пускают там провода, ставят клапана, перегородки. Некоторые вообще его ломают, чтобы поставить бытовую технику, или забивают нахрен. В общем, смиритесь с тем, что за стеной вашей квартиры есть вертикальная шахта, в которой царит тьма и постоянно гуляет затхлый ветер. С мужиком-клиентом история была такая, что его малый сын и жена говорили, что по ночам что-то стучит им в стенку, и вроде как неравномерно, с интервалами. Но потом стуки и поскребывания повторяются. Стучало в стену туалета, санузел раздельный. Сперва грешили на поехавших соседей, но нет, их там в то время вообще в квартире не было. Мужик постучал в стенку и смекнул, что что-то долбит ему из вентиляционной шахты. Малой его так и спрашивал, кто, мол, там стучит за стеной. Ссаться начал по ночам или еще что. Короче, мужик нашел нас и вызвал. На первичный осмотр приехал я один, я с ним и говорил. Вообще бригада меньше, чем из 2 по ТБ состоять не может. Выебут в случае чего. И контору лицензии лишат. На первичной можно и одному. Если вы решили, что вот она крепота, то разочарую. Ситуация достаточно обычная. В шахте может оказаться что угодно, вплоть до кошки и голубя. Всякий мусор, тряпки, пакеты и так далее. Обычное дело. А стучало оно и днем, просто днем шумно и не слышно. Да и ночные потоки воздушные от дневных немного отличаются. А причина стуков – в шахте всегда ветер, и то говно, что там застряло, банально раскачивается. Просто малой попался впечатлительный, ну и клиент занервничал. Взял я в общем ключ от чердака в ТСЖ, расписался и полез. Нашел нужный выход. Разложил на гудроне крыши моток троса с гирей, ноут, бобину кабеля от камеры. Начал проталкивать камеру вниз по шахте, закурил заодно. Все как обычно. Гирю я с собой взял, чтобы, если получится, быстро прочистить шахту. По ТБ работать одному нельзя, но шеф по головке не погладит, если бригаду лишний раз придется из-за ерунды гонять. Здание, кстати, было 12 этажей панелька, серия P16, если кому интересно. В общем, травил я себе кабель потихоньку, посматривал на экран. На экране рывками перемещение вперед, на самом деле вниз, по бетонной шахте. Довольно чистой, кстати. Картинка типичная, видно вперед на пару метров, дальше чернота. И вот тут случилось говно, ребята. Полное говно. На кабеле есть метровые пометки желтой краски, которые я считал. Клиент жил на 7 этаже, поэтому я как к месту приблизился, стал смотреть в монитор, не отрываясь. И заметил, что вместо поросли сухой пыли на одной из стенок канала что-то вроде черно-бурой слизи с комочками и наростами. Но только на одной. Немного похоже бывает от самодельных кухонных вытяжек, которые жир с салом с плиты всяко затягивают. Но тут оно было скорее как плесневые сталактиты среди слоя густой жижи. Поблескивало в свете диодов как влажное. И чем больше я стравливал кабель, тем наросты становились длиннее и кустистее, что ли. Я хер к носу прикинул, провод повертел и понял, что грязная эта стенка, которая прилегает к квартире клиента. И такое дерьмо на ней наросло, что впору СЭС вызывать. Серьезно. Абсолютно нездоровое что-то, болезненно бурое и мягкое.
Но это мне показалось, что бурая. Камера у нас черно-белая, картинка монохромная. Точно на уровне 7-го этажа я остановился. Но там не было ничего, кроме этой самой плесени. Ничего не зацепилось, болтаясь за провод или арматуру. Ничего такого. Подумал тогда, еще помню, про то, какие споры эта растительность может распространять по всему дому. Стал спускаться и заметил, что со стеной шахты что-то не так. Вернулся назад. И вот стою я на крыше в своей робе, держу кабель, смотрю в сторону ноутбука и натурально охуеваю. На бетонной стене общей шахты, на уровне квартиры клиента, покрытые плесенью, но все равно отчетливые выбоины, царапины, недоковыренные дырочки какие-то. Полное ощущение, что кто-то очень долго лез сквозь железобетон. Успешно лез. Я вижу арматуру, а сами углубления глубиной сантиметров 5-6. Сама стена не намного толще. Здесь я занервничал, да, но болезненным мистицизмом отродясь не страдал, да и не пацан уже. Может, при строительстве обкололи бетон, а плесень лезет из чьей-нибудь кладовки в подвале, где 3 мешка картошки на год забыли. В общем, стал опускать камеру дальше, решив дойти до низа. Длина кабеля позволяла, конечно. И так оно и оказалось. На 5-м этаже уже все стены шахты были в толстом слое плесени. Старался как мог не изгваздать провод. На уровне 3-го этажа, из темноты на границе видимости, на меня уставилось безглазое белое лицо. Это было похоже на неподвижную маску из фаянса, смотревшую прямо в объектив. На месте глазниц черные дыры, больше не видно ничего. От внезапности я на долю секунды отпустил кабель, и он скользнул на метр вниз под собственным весом. Картинка на мониторе прыгнула вперед прямо к белому лицу. Ничего все равно не увидел, только эту маску и темноту за ней. Но когда я уже крепко схватил кабель, лицо стало приближаться само. Матерясь от ужаса, я как мог быстро вытягивал кабель, уставившись в монитор выпученными глазами. Взмок насквозь холодным потом, стало тошнить. Неподвижное лицо то пропадало в темноте, то оказывалось близко к камере. Оно преследовало светящуюся камеру, и оно, как я понял, в один момент добралось бы до крыши. Клянусь, я уже слышал из отверстия шорох и хлюпанье, с которым оно перемещалось там внизу. Кажется, уже не матерясь, а поскуливая, как побитая собака, я на автомате наступил на шнур, нагнулся, подобрал гирю и бросил ее в шахту. Гиря мягко ударилась об эту тварь и сшибла ее вниз. Это я понял потому, как разматывался трос. Тварь не издала ни звука, но шорох и хлюпанье прекратились. Какое-то время у меня ушло на то, чтобы выбрать весь кабель целиком. На мониторе было пусто. Когда камера вылетела из трубы, потерял равновесие и ударился спиной о перила крыши, чуть не упал. Затем выбрал трос с гирей. Вся гиря была в том черном, типа отработанного моторного масла, а пуще того шомпол. Обтер об крышу, а штаны спецовки, покидал все добро в сумке и сбежал. Поехал сразу домой. По пути гнал, разбил бампер о бордюр, но и хрен с ним, машина моя, а не контора. Дома разделся, робу сунул в корзину, мылся кипятком. Мне почему-то казалось, что если на мне будет та слизь, тварь с пародией на лицо может найти меня по запаху. Позвонил, сказался больным. Сказал, что по последнему клиенту при первичном обследовании ничего не увидел. Вечером встретил дочь из школы, накормил и рано отправил спать. Достал водку из морозилки и напился. Утром стало полегче, хотя раскалывалась башка. День я сидел дома и обдумывал обо всем этом. Позвонил хлыщ с работы. Наутро записал меня в бригаду на выезд к тому самому дому, доделывать дело. Сказал ему, что завтра выйду. Вечером забрал дочку из школы сам. Я видел то, что видел, понимаете? Я не решил, что мне там почудилось или вроде того. Но с работой сейчас все плохо, а у меня малая дочь, ей не Рокфеллер. Вдвоем с напарником уже вроде не так страшно. Про себя решил, что посмотрим вместе до 7-го этажа и ниже не пойдем, а просто свалим оттуда. Не нашли ничего и не нашли. Короче, успокоил я себя. Вечером еще выпил для храбрости. Утром заехал в контору за Серегой, напарником, выдвинулись.
На крыше я первым делом надел пояс и пристегнулся карабином к перилам. Серега хмыкнул, но ничего не сказал. По ТБ так и надо пристегиваться, даже на плоской крыше, но сам он не стал. Начали опускать камеру. Не ну бля, не может же там вообще ничего быть, что-то же болтается. Я травил, Серега смотрел на экран и командовал. Плесень на стенах теперь доходила до 11 этажа. Серега вслух рассуждал, что это может быть такое. Я молчал. Про себя повторял, что ниже 7-го не пойдем хоть ты что. Но ниже и не понадобилось. Эта тварь ждала нас на 7-м. Понимаете? Устроила типа засаду. Мне экран ноута видно не было, но я все понял, когда Серый закричал. Тут же провод выдернули у меня из рук с такой силой, что если бы не перчатки, пиздец ладонью. На этот раз все было очень быстро. Я успел услышать из вент-канала шум и бульканье, и что-то еще, отпрыгнуть в сторону. Серега как раз поворачивался, и выход канала будто взорвался. Жестяной навес от дождя над ним улетел, громыхая в сторону. Из черного подвала во все стороны брызнули какие-то гадкие черные нити или полоски. Был звук вроде взлетающего реактивного самолета. Глухой утробный вой, повысившийся за секунду до уровня истошного визга. Видимо, часть шума издавал я орал и не мог остановиться. Под этот визг мне показалось, что над краем кирпичной кладки, среди клубящейся и липкой на вид массы, показалось то самое бесстрастное лицо Маска. Но смотрело оно не на меня. Сергея схватила поперек тела черная лента, почти прозрачная на просвет, как нефтяная пленка. Его сразу затащило внутрь шахты, он даже не успел до конца повернуться, не успел завершить свое движение. Поднялся в воздух и с криком, сложившись пополам, пропал в отверстии, слишком узком для человека. Меня что-то ударило в грудь, и, опрокинувшись за перила ограждения, я упал с крыши. Окончательно отключился уже в падении. Придя в себя от резкой боли в животе, я был не испуган, а предельно спокоен и сосредоточен. Сразу понял, что вишу на страховке на высоте 12-го этажа, а проверку наша страховка в последний раз проходила при царе Горохе, но все же она меня спасла. Как скалолаз, цепляясь за веревку и упираясь ногами в стену, я взбирался обратно на крышу. Там был бардак и пятно черной дряни 3 метров в диаметре с центром в виде выхода вент-канала. Никакой крови не было. Сняв свой последний комплект спецовки на чердаке и оставшись в майке и трениках, я сел в машину и поехал в школу. Забрал Настю с урока, странно поглядевшей на меня математички. Объяснил ей, что какое-то время надо посидеть дома. Позвонил на работу и сказал, что увольняюсь, после чего вытащил и выкинул симку. Пару раз кто-то приходил и звонил в дверь, но я даже к глазку не подходил. Завучу объяснил по домашнему телефону, что Настя по семейным обстоятельствам какое-то время не будет ходить в школу. Взял задание по домашке вперед. Почти 2 недели все было нормально. Я выходил только в магазин возле дома. В конце концов я успокоился. Живем мы на другом конце Москвы от того дома. Работы у меня больше нет, но есть 1060 в заначке, на какое-то время нам хватит. Зарегистрировался на фрилансерских биржах, решил тряхнуть стариной. Все стало очень плохо вчерашней ночью, когда дочка растолкала меня храпящего на диване и спросила: «Пап, а кто там стучит за стенкой?» Вот так вот. Кто стучит за стенкой? Это было вчера. Тот мужик сказал, что до того, как он нас вызвал, стучало неделю. Значит, я видел повреждения на бетоне, возникшие за целую неделю. Значит, у меня есть какое-то время до того, как эта сука проест себе дорогу в квартиру. Видимо, сопутствующие каналы, идущие на ванну и туалет, для нее слишком узкие. Не знаю, как она нас нашла. Наверное, это моя вина. Я только недавно постирал ту спецовку, на штанине которой осталась черная слизь. Наверное, у твари с ненастоящим лицом отличный нюх, и 2 недели она пролазила за мной, перетекая по ночам от подвала в подвал через половину города. Сегодня я поставлю в туалете ловушку и куплю у знакомого с рук его сайгу и все патроны, что есть. А теперь я объясню, какая мне нужна помощь. Мне некуда пристроить дочь. Ей нужно обязательно отсюда убраться. Она отличная девчонка, очень воспитанная и не принесет вам никаких проблем. Я буду регулярно ее навещать, все расходы и издержки вам возмещу. Никаких родственников, ни по моей линии, ни по линии ее покойной матери у нас нет.
Мне нужно, чтобы вы приняли ее у себя, ненадолго, на пару недель. Если у вас есть свои дети, еще лучше. Уверен, что тварь идет именно за мной, так что вам ничего не угрожает. А через 2 недели я со всем этим так или иначе разберусь. Я собираюсь продать квартиру, если получится, пусть даже дешевле, чем мог бы, и уехать с ней в деревню в Тверской области. Есть там один вариант. Мы сбежим. В сельских домах нет подвалов и вентиляционных шахт, так что если у вас есть хоть малейшая возможность пристроить Настю у себя, пожалуйста, как можно скорее напишите мне по указанному мылу. Пожалуйста. А с тем, что стучит за стенкой, я уж, поверьте, разберусь.